Всем привет! Приветствую всех на своем канале. Вот. Особенно хочу передать привет Татьяне, вот, которая рада мене бачити. Я теж дуже рада вас усіх відчувати через коментарі, да? Вот. Поэтому, да. Начинаем новый день. Я уже завтракала. У нас почти 1:30. Вот, я наконец-то добралась до камеры. Уже позавтракала где-то в 11. И сейчас я хочу съесть вот такой йогурт. Пудинг кокосово, основанный на кокосе. Шоколадный. Фирма Мюллер. Мне очень нравится вообще продукция этой фирмы. Это не реклама. Вот. У них очень вкусные йогурты. Вот этой фирмы Мюллер. Именно так вкус сливочный. Не знаю, насколько натуральный, но будем надеяться, что натуральный. Так, ну, в общем, да, с каждым днем мне все лучше и лучше. Сегодня минус 300. Вот. Вернее, это как? Это вы увидите, наверное, в прошлом видео. В общем, сколько будет завтра утром, это уже будет другой день. Вот, то есть я скидываю как? Вот я показываю, что я съедаю на день. А потом на следующее утро я показываю вес. И можно понять, как на этом питании плюс или минус произошел, да. Вот. Так что, да. Чего еще рассказать интересного? Я почти уже здоровая, я считаю себя уже здоровой. Да. Ну, есть еще насморк. Кашель немного есть, я пью амброксол. Вот. Еще у меня есть грудной сбор. Вот я, наверное, сегодня его еще тоже выпью. Вот, с Украины. Так, у нас на часах 11:15. Вот я сделала, можно сказать, завтрак и обед. Не уверена, конечно, булку съем, но остальное так точно. У меня есть вот такой вот чай. Он именно как бронхиальный. Вот. И что я читаю здесь? Вот это Шпицвегерихткраут. Это забыла. Вот. Зюсхольц. Вюрцель. Это трава лакрицы. Фенхель, тимьян. Трава подорожника. Вот это трава подорожника.
Вот как они, интересно, это. То же самое, как у нас все лечат. У нас же сироп подорожника, гербион, это тоже ж подорожник. Вот сейчас буду, заварю себе, буду пыть. Так, у нас 2:30. Я попробовала вот этот веганский пудинг. Такое. Ну, в качестве десерта можно после еды. Буквально 5 ложечек, если от силы, и то съем. Вот. Здесь 2 картошки, редиска, салат из селедки. То есть я буду в прикуску есть с этим салатом, и не надо солить дополнительно. Чай я так и не выпила. Таблетки я тоже сегодня забыла. В общем, такое сегодня. Маша растеряш. В общем, буду сейчас обедать. Вот, всем, кто со мной обедает, guten аппетит. Также передаю привет Елене, которая мне написала, что в ковид в основном, да, некоторые худеют, но потом возникает углеводная прям, как это, объедаловка. То есть сильно хочется, организм свое хочет забрать, то, что, да, он потерял. Вот. Потом будет такое. Ну, посмотрим. Я думаю, что меня как-нибудь пронесет на эту тему. Вот, поэтому, да. Вот сейчас, видите, полтретьего. Буду обедать. У нас на часах 5:15, а я сейчас буду есть, вернее, апельсин. Это последний, больше нет. И йогурт Мидереке Кирхе. Вот. Это вишня. Вот. Вкусно это дело, очень вкусно. Вообще фирма этой вкусная, да. Ну и чай у меня. Вот это, наверное, будет последний прием пищи. Ну а результаты вы увидите прямо сейчас, на утро.